После ремонтных и строительных работ на полу, стенах и окнах остаются трудновыводимые следы цемента, краски, монтажной пены, клея и, конечно же, много пыли. Все это необходимо аккуратно очистить, при этом ничего не поцарапать и не испортить. Процесс после строительной уборки занимает колоссальное количество времени и сил. К тому же современные материалы требуют индивидуальный подход и очистку специальными чистящими средствами. У нас есть все необходимые знания, профессиональное оборудование и команда, чтобы очистить любые загрязнения бережно и аккуратно. Доверьтесь нам и наслаждайтесь идеальной чистотой и свежестью своих помещений. Всю грязную, но ответственную работу мы возьмем на себя. Clean Service Group. Чистим без вреда, убираем без следа.